ребята пошли в мехи, сейчас будет жесть. Да, как я и думал, будет жесть полнейшая. У них... Так, тут перца 2, джим 150 тысяч, атаки охренеть. Что тут вообще по радару. 324 тысячи. Что за авлио я первый раз вижу? Кто это такой вообще? джим Надо было прям на него кидать. Чуть-чуть я не туда кину. Санса 115. Так. 150. Кто у них еще? Фу... А, у них еще, вот смотрите, еще группа. Короче, нормально. Стреляли жестко. Вот еще группы и пришли. Втроем. Четверо. И у нас все по, это, по отдельности. Каждый сам за себя пришел, вот смотрите, каждый с, с разной группы. Но у нас тоже, в принципе, сильный состав. Ну, я не знаю, вот, у меня 211 тысяч уже на радаре Посмотрим. Ну, очень, блин, жесткий бой, конечно. Я даже без катализатора кинул побыстрее, лишь бы. Не знаю, насколько это будет удачно. Ну, как я думаю, надо было, конечно, с катализатором сюда. И прям на джима, конечно, кидать. Отличу я с первого хода или нет? Ставки, ребят. Пацан угадал. Нормально. Да, кинул бы на джима, было бы вообще суперско. Ну, ребят, пока. Неплохо все, блин, волна, правда, не туда. Ну хрен с ним. Но тут мне сто процентов щит надо уходить, потому что сейчас будет кидать. Или сюда, или сюда. нахер отлетел сразу же жесть не бейте нас жестоко конечно смотрите вот как просто с протона отлетели просто два а, ну тут меньше конечно вот здесь вот по 2 миллиона с копейками они выжили вот я хоть говорил то что надо было прям на джима кидать нормас ну и чё подзарядили я даже и не знаю сейчас как быть то живи живи давай так у нас еще оккупант есть Я думаю, тут щиты будут. Навряд ли гранаты полетят, потому что мы в щитах им нет смысла вообще что-то делать сейчас. Только в щит уходить. Ну, если... ну вот этот, короче, сто процентов умирает. Mm. Остальные, скорее всего, выживут. Считаю, будут. Нет, еще один умрет. Два человека умрет. Ну, как я и сказал, в принципе. Ну все, я следующим ходом умираю, так что тут обычную гранату надо кинуть по-быстрому. Может там чуть-чуть очков сорвать и все. Ч у них тут? Бля, хоть кинул бы в меня эту гранату хоть зарядить. Ну тут все, мы проиграли, конечно. Хотя еще он сейчас в щит идет Так что. Там самолет везет, капец. Ну, если Райхер купит, это хорошо будет. Ч ⁇ по очкам-то? Ну, потому что мы в щиты кинули, брат. Да, еще и не хватало, чтобы она купила. Вообще будет бомба. Чувак молодец вообще, блин. Ну я вроде первей гранату кинул. Сначала волна должна полететь. А нет, даже граната моя первей. Все, а теперь можно молиться. Ну, хотя тут и молиться не получится. О! Ага о. О! 10 тысяч осталось! Нет, не осталось! Все-таки мини-контрольный дали с волны! Ну смотрите, ребят, короче, Нижний Байт вообще тащит жестко. Вот смотрите, какие мне жиробасы кинули, паратонки. Он еще и на полном заряде кинул. Я выжил. Мне в прошлый раз кинули намного слабее руки были. И я сдох. Нижний Байт, конечно, намного лучше. Зачем он мне еще попадется? Это только начало жести, второй бой. Что там по ключам, кстати? Два обычных опять ключа у нас. Какой-то слив говорит, вообще не понимаю. Да, нам чуть-чуть урона не хватило, так бы мы выиграли. Их бы сразу минусанули, и была бы вообще четко у нас. Ознали бы ходы выиграли. Чуть-чуть, конечно, не хватило, блин. Но все-таки они пришли группами тут все, блин. И жирнее нас были. Я думаю, зачетный бой. Ну, хотя как зачетный. Гранаты летают, блин. Волны. Ну, а в принципе на жести по-другому, как еще. По-моему, на всех мощно мощ мощностях и уровнях также. Гранаты, да, всякой хрень летают. Волны, фазы и так далее. видите, у него еще медалек нету. Доберет медальки, будет мощность жесткая. Ну и звонка по -тихой будет расти, конечно. Блин, я думал, ага, прям через щит, Чего Что, его добьют, нет? Ну, хоть одну тычку, да. Все на этом такой, вот ока вышел, ребят. Конечно, неудачно то, что проиграли, но всегда выиграть тоже не получится. Потому что тут много слишком жирных и типа поджима и так далее. Там, там будут очень большие орухи. Столько вот очков они набрали. Первые два вообще нормально. 28-29 почти. Нас тут по 10. Ну и все. бы потратил две протонки? Okay. И гренку одну. Ну, в принципе, немного, но протонок так на каждый бой надо много, если так кидаться. Давайте откроем пару ключей. Так, по чуть-чуть торном дали. Да, не дали магнитку с своего чуби. Сокотиняки такие. Ну и все на этом. Через час война, так что... Будем воевать. А позже, наверное, еще на боек сходим. Всем спасибо, всем пока.